И вот загорелись жиклеры примерно на 1/3. То есть сейчас уже видим, как работают жиклеры вторичного дожика. Если присмотреться, думаю, вы видите всполохи в задней части. Ну и давайте обратно поставим полное горение. Соответственно, печь сгорается. Более явно видно, как работают жиклеры вторичного дожига. Первичный розжиг у нас находится в закрытой части, соответственно, мы его не видим. То есть у нас воздух подается из передней части печи и с задней стенки в нижней части. Там на подъемах видно футировку. То, что у нее снизу перфорация и сверху перфорация. Печь горит достаточно красиво. Но многое зависит от количества дров. Давайте положим еще одну полежку.